утро! Мы приветствуем вас на телеканалах НВК Саха и каналах Якутия-24. Вы смотрите замечательную программу, которая вещает каждый день по будням. И мы созданы для того, чтобы делать ваше утро более интересным, насыщенным, ну и, конечно, эмоционально заряженным. Да, и этот утренний эфир сегодня проведем мы, Дарья Анкехова, Руслан Ачиров. Да, и сегодня у нас 16 июня, среда, и вы узнаете в нашем выпуске, как быстро и легко привести свое тело к пляжному сезону. А также у нас сегодня в нашей рубрике доктор нам подскажет, как избавиться от стресса. Мы посетим село Большое Хатыми и встретим это утро с хозяйкой большого хозяйства и увидим, какие прогулки стали популярными в Москве. Ну и, конечно, наш утренний эфир посетят не менее интересные гости. Мы сегодня узнаем, благодаря этой беседе, как сохранить и восстановить исторические объекты, какие полномочия появились у музеев Якутии. Также мы поговорим о таком замечательном мероприятии, как таежные дебри. Ну, наверное, ты знаешь, увлеченно занимаешься этим, да? Я, кстати, тоже знаю. И для тех, кто, возможно, не знает об этом, слово трейл-раннинг. Что такое? Да, все это мы узнаем в этом выпуске. Ну, а напоминаем, что мы работаем в прямом эфире. И для вас, для ваших пожеланий, поздравлений работает наш WhatsApp номер 8 914 273 44 88. Можете отправлять ваши сообщения, поздравления, пожелания. Мы их обязательно зачитаем в прямом эфире. Да, и у вас на это есть ровно час, потому что об этом нужно говорить. Мы работаем действительно в прямом эфире. Успевайте, не ленитесь, берите свои гаджеты и отправляйте добрые утренние сообщения. Действительно. Ну, а хотелось бы узнать, что подготовила для нас погода. 16 июня на 6 часов утра в центральных районах температура воздуха была на отметке плюс 12, плюс 15 градусов. В Заречной группе 8-15, в южных плюс 9, в Вилюйской группе 10-15 градусов выше 0, в Нижнеленских 13-14 градусов со знаком плюс, в западных 11-13, в Колымо-Индигирской группе улусов плюс 2, плюс 16, в Янских 2-9 градусов выше 0, на северо-западе плюс 15, плюс 14. В Якутске температура воздуха на 6 утра была на отметке 15 градусов. Атмосферное давление 743 миллиметра ртутного столба. Ветер северо-западный 3 метра в секунду. Сегодня днем преимущественно без осадков. Ветер северо-западный 7-12 метров в секунду. Температура воздуха ожидается до 26 градусов. Но наш утренний эфир продолжит выпуск новостей с новостным обозревателем Владом Давыдовым. Доброе утро, коллеги, доброе утро, телезрители. Это новости к этому часу. В студии Влад Давыдов. Контроль за гражданами, приезжающими в районы, усилит в республике из-за обстановки с коронавирусом. Соответствующее поручение дал глава Якутии Айсан Николаев в ходе заседания оперштаба. Он отметил, что сложная ситуация складывается в Вывена-Бутантайском, Верхневилюйском, Вилюйском, Мегино-Кангаласском районах. Также рост заболеваемости отмечается в Мирнинском и Нернгринском районах. Кроме этого, в республике не снижается количество крайне тяжелых случаев и летальных исходов. Так, в настоящее время в реанимационных отделениях находится 75 пациентов, из них 26 человек подключены к аппаратам ИВЛ. В России запустят единую информационную систему обязательного медстрахования и появится электронный реестр застрахованных лиц. Благодаря этому получить бесплатную медпомощь люди смогут в любой поликлинике страны, а бумажный медполис скоро будет вовсе не нужен. Он может потребоваться только в случае сбоев в работе электронных сервисов в период ввода системы в эксплуатацию. Правила работы новой информационной системы утвердил глава Кабмина Михаил Мишустин. Сельскохозяйственная перепись впервые пройдет в России с 1 по 30 августа текущего года. Микропереписи подлежат юридические и физлица, владеющие, арендующие или использующие земельные участки, на которых производится сельхозпродукция, а также имеющие сельскохозяйственных животных. Сбор сведений о сельхозорганизациях, крестьянских хозяйствах и ИП, некоммерческих товариществах будет проводиться методом сплошного наблюдения. Предварительные итоги подведут в 4-м квартале этого года, а окончательные в 4-м квартале будущего года.
Обработка лесов от сибирского шелкопряда с завтрашнего дня начнется в Намском, Хангаласском, Улусах и в окрестностях Якутска. Планируют уничтожить вредителей на общей площади 204 тысячи гектаров. Обработку проведут с воздуха методом опрыскивания. Расход составляет 3 литра на 1 гектар. Отметим, что в прошлом году в связи с засушливой погодой леса региона начали атаковать гусеницы сибирского шелкопряда. Ежегодно работники Рослесзащиты тщательно изучают вредителей. В этом году при учете их количества было выявлено 56 особей на одной лиственнице. Самолетно установлено оборудование, ультрамалообъемный опрыскиватель. То есть самолет летит на высоте 20 метров и распыляет препарат. То есть он в виде аэрозоля оседает на хвое, гусеницы потом его едят и после этого погибают. За один полет он обрабатывает где-то 333 гектара. Сейчас предупредительное мероприятие, то есть выставлены аншлаги на въездах в лес. Листовки раздавали. Люди, которые находятся на МТФ там, в лесу, то есть с котом, им под роспись инструктаж провели. Проект парка будущих поколений «Саха-З» в столице республики от мастерской «Атриум» победил в международном конкурсе. Он выиграл в категории «Общественные и гражданские пространства». Парк будущих поколений «Саха-З» в Якутске – это образовательное пространство нового типа. Оно сочетает в себе функции парка и общегородского событийного центра, ориентированного на развитие талантов и поддержание якутской молодежи. В настоящее время завершена разработка проектной документации по ландшафтным и архитектурным решениям. Проект прошел экспертизу. Следующий этап – начало строительства, которое должно начаться в ближайшее время. Участком для строительства этого парка выбрали пустующую территорию 79-го квартала Якутска площадью 2,5 гектаров на пересечении улиц Белинского, Каландрашвили, Аюнского и Петровского. Таковы новости к этому часу. Удачного дня! Вот и наступило долгожданное лето. И эта неделя обещает быть жаркой. 25-30 градусов. Мы многие очень рады этому, но для кого-то, возможно, тот самый пляжный сезон, есть такой, знаете, небольшая проблемка. Таки, да, хочется привести свое тело. На это еще есть время. И специально для этого у нас существует наша любимая рубрика «Зарядка». Да, действительно, друзья, ну, не знаю, успеем ли мы привести себя в порядок за неделю, но начать никогда не поздно. Давайте мы проведем это утро с зарядкой от тренера города Нерингри Федора Молчанова. Доброе утро. Меня зовут Федор, фитнес-инструктор из города Нерингри. Сегодня мы с вами проведем функциональную тренировку. И первое наше упражнение – это приседания. Обычные классические приседания с широкой постановкой ног. Это упражнение можно чуть усложнить, приседая, касаясь руками пола. И для тех, кто чувствует себя более подготовленными, можно еще больше усложнить это упражнение, приседать с упрыгиванием. Данное упражнение надо делать минимум 15 повторений. Второе упражнение – это классические отжимания от пола. Для тех, кто не сможет сделать классические отжимания, можно сделать их с колен. Либо все то же самое, но касаясь пола. Данное упражнение тоже нужно делать не меньше 15 повторений. Следующее упражнение – выпады. Выпады с опорной ногой на месте. Вперед, назад. И после 12 повторений меняем ногу. Назад, вперед. Следующее упражнение с упора лежа. Мы встаем на один локоть, потом на второй локоть. И обратно. Также для тех, кому будет это сложно делать с прямых ног, можно делать с коленок. Данное упражнение тоже нужно делать не меньше 15 повторений. Следующее упражнение называется конькобежец. Почти все то же самое, что и с выпадами, только противоположной ноге мы подводим руку, другую руку отводим назад.
И меняем положение. Стараемся наворачивать корпус вперед для большей растяжки мышц ягодиц. Следующее упражнение под названием скалолаз. Подводим ноги к локтям. Не меньше 15 повторений. И еще одно упражнение для самых подготовленных. Это так называемые бёрпи. Можно его делать также без прыжка. Спасибо за внимание. Доброго дня. Даша, ты знаешь, сегодня свой 71-й день рождения празднует один известный актер. Дам подсказку, он снялся в более чем 350 фильмах и до сих пор продолжает снимать и сам сниматься в фильмах. Ты знаешь, ну вот такой факт у меня сразу вызывает массу, да, каких-то идей в голове, но я, честно, я не знаю, кто это, но как минимум почитать-то могу. То есть в среднем он, даже если бы с рождения начал сниматься, он бы снимался как минимум в 5 картинах за год. Да, действительно. Но если мы говорим о таком большом количестве фильмов, то это только индийское кино. Ну а актер, который родился 16 июня, зовут Митхун Чакраборти. Сегодня у него день рождения, и, как я уже говорил, он до сих пор продолжает сниматься в фильмах. Какие еще интересные даты и события связаны с сегодняшним днем, смотрите в нашей постоянной рубрике. 16 июня – Международный день африканского ребенка и Международный день семейных денежных переводов. По народному календарю северо-западный ветер предвещает сырую погоду и болезни, восточный ветер – разного рода инфекции, а северо-восточный – беспрерывные дожди. Проливной дождь 16 июня обещает хороший урожай грибов. 16 июня 1903 года Генри Форд основал автомобильную компанию Ford Motor. 16 июня 1903 года зарегистрирована торговая марка Pepsi Cola. Американский фармацевт варил напиток из газированной воды, сахара, ванили, редких масел и орехов колы. Продавалась кола в аптеках в качестве веселящего, укрепляющего и способствующего пищеварению напитка. 16 июня 1925 года в Крыму открылся Всесоюзный пионерский лагерь «Артек». 16 июня 1963 года состоялся космический полет первой в мире женщины-космонавта Валентины Терешковой. В этот день в 1752 году родился Салават Юлаев, национальный герой башкирского народа, сподвижник Пугачева. 16 июня 1888 года родился Александр Фридман, русский математик и геофизик. В 1950 году в этот день на свет появился Митхун Чакраборти, индийский актер кино. Именины в этот день празднуют Афанасий, Денис, Дмитрий, Лукьян, Михаил, Павел и Юлиан. Каждый год в Южной Корее проводятся невероятной красоты фестивали цветов. Например, в Сеуле около реки Чунан проходит фестиваль роз. Помимо многочисленных клумб с густо рассаженными розами всех цветов и ароматов были установлены чудесные фотозоны, изумительной красоты туннели и арки. Очень красиво, да? Да. Интересно, можно в Якутске вырастить такое? Ну, знаешь, я не знаю прям такую красоту, но в Якутске можно выращивать очень много красивых декоративных растений, которые, вот, допустим, ранее, наверное, были бы видны только вот на картинках или посредством интернета, да, но сейчас это все возможно. И хотелось бы напомнить, дорогие телезрители, о том, что на телеканалах НВК «Саха» и Якутия-24 стартовал проект «Подворье». Как раз-таки в этом проекте мы садим, ухаживаем, взращиваем и радуемся творениями вот своих ручек. Ну и на этой неделе «Подворье» выезжает на ферму, и мы рассматриваем различных домашних животных. И вчера мы говорили, если ты посмотрел наш эфир,
мы говорили о перепелках и курочках, то сегодня будем говорить о козочках и о полезности козьего молока. Так что оставайтесь с нами в 11:30 прямой эфир. Ну а в Москве стали популярны утренние прогулки на теплоходах. Золотые купола и рубиновые звезды Кремля, величественный и грандиозный храм Христа Спасителя, чудесные Воробьевы горы во всем своем зеленом великолепии. Памятники, храмы, архитектурные шедевры. Многие туристы выбирают этот вид отдыха, чтобы иметь возможность взглянуть на архитектуру города с другой стороны. Спокойно и безмятежно отдохнуть от суетливой жизни мегаполиса. Сохранить и передать потомкам в преддверии столетия создания Якутской ССР в республике идет активная работа по сохранению исторических объектов. Общая сумма реставрационных работ составит 520 миллионов рублей. Об этом и многом другом мы поговорим сегодня с нашим гостем. Да, доброе утро. Знакомьтесь, это Руслан Васильев. Руслан Васильев является председателем якутского отделения ВОО «ПИК». Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, на днях в Москве завершился съезд Всероссийского общества охраны памятников истории и культуры, который отмечает важную дату. Да? Как мы знаем, ему исполняется 55 лет. Вот итогом этого съезда стали какие-то, возможно, работы, возможно, какие-то приняты решения, и как это касается именно нашу республику? Да, конечно, съезд был довольно-таки значимый, не только для России, но и для нашей республики, потому что были внесены изменения в устав. Вот у нас в Российской Федерации все региональные отделения, местные отделения работают по единому уставу. Это он касается всех абсолютно. Ну и самое главное, что для меня очень важно, я думаю, для наших жителей республики, для краеведов, то, что сегодня местные отделения могут быть юридическими лицами. Да? А это значит, мы знаем, что сейчас идет грантовая политика, да? Выделяется финансирование через гранты. Поэтому, если до этого наши местные отделения не могли участвовать в грантовой политике, да, в получении каких-то средств, то сегодня они включаются в этот механизм. Это очень важно. Тогда вот в каждом улусе у нас есть своеобразные исторические памятники. Именно значимые очень, да? Поэтому вот как раз это, думаю, очень большое дело. Это, наверное, одно из самых главных, да? Да, таких? конечно, конечно. Это вот такое событие, я считаю, очень важное. Ну и второй момент. В общем-то, вся работа, вот эти 5 лет, сейчас новый председатель у нас, да, вот уже его подтвердили, Артем Демидов, он на второй срок уже тоже будет председателем Центрального совета ВОПИК. И вот все переводим в соответствии с уставом. Это членские взносы. Если до этого мы работали как волонтеры, скажем, да, вот чисто добровольно, то сейчас это уже членские взносы, единый реестр там, да, ведется именно в Москве. И вот сейчас я даже покажу такие вот единые билеты ВОПИК, да, они во всей России единого образца. И вот с задней стороны, вот видите, это уже наклейка, вот за этот год уже членский взнос оплачен, значит, на 10 лет вот это будет новый такой билет во всей республике. Поэтому первые 39 человек, которые оплатили вступительный членский взнос и подали официальное заявление, они получили такие билеты. Я их привез с собой, да. Но у нас очень много людей, желающих, даже оплатили членские взносы, но не дописали заявление. Значит, вот сейчас будем с ними работать, это больше 60 человек. А думаю, что вот то, что изменения в устав внесли, да, то, я думаю, это стимул для местных наших краеведов, чтобы стать местными отделениями и стать юридическими лицами и включиться в нашу политику грантовую. Ну, действительно, труд общества, это много реставраторов, искусствоведов, да? Уже восстановлено вашими руками около более 1000, наверное, памятников старины. А какая сейчас работа ведется по восстановлению якутских памятников? Ну, работа сейчас, конечно, идет такая, я бы сказал, с новым руководством. У нас вот департамент по охране объектов культурного наследия возглавил Макаров Николай Афанасьевич. И вот с его приходом, в общем-то, значительно работа ускорилась, наверное, улучшилась, наверное. И мы работаем, что тоже интересно, все-таки мы встречаемся, все региональные были отделения ВОПИК. И вот когда я говорил о том, что мы довольно-таки активно работаем с госорганом, для многих это было очень удивительно, потому что везде в основном это конфликтные ситуации.
Да? И то, что вот мы работаем, как бы идем вместе и двигаемся, да, спорим, ругаемся, но выполняем одну задачу, это, ну, наверное, дорогого стоит. И вот это движение должно быть продолжено, я считаю. Да, это вот показал опять этот же съезд, что у нас уникальная ситуация. И вот буквально мы же 18 апреля вот здесь провели телемарафон, по поиску финансовых средств, наверное, так, да, но на реставрацию башни Пономарева. Ну, или как ее назвать, башня Манчары, да? Вот на сегодняшний день я скажу, что 2,5 миллиона уже есть средств. Это в фонде Манчары Мегина Тангаласского улуса, эти деньги сконцентрированы там. То в этом году уже начнутся реставрационные работы, да, это уже, пожалуйста, да. Значит, у нас областное казначейство, тоже за счет федеральных средств, оно тоже реставрируется. В Хангаласском улусе церковь там, да, деревянная, в Кердеме тоже уже как бы идет реставрационная работа, а по, скажем, волонтерской линии, скажем, вот программа «Сохраним памятники» и «Собранный Малонфест» тоже, ну, порядка, наверное, 40 памятников восстановлены, когда граждане за счет своих собственных средств, да, вот, вкладываются, со своей зарплаты скидываются и вот восстанавливают памятники. Поэтому такое движение идет. Но я там поднял, мне посчастливилось там выступить. Но я и настаивал, чтобы мне дали слово. И я не только рассказывал о наших достижениях, но и о проблемах. Скажем, вот реставрационное дело, то, что я затронул, это новое направление нашей республики. До этого вообще реставрацией не занимались. Сегодня занимаемся. Эта отрасль встает на ноги только. И, к сожалению, у нас не все понимают, что это такое. И подходят с какими-то, ну, общестроительными, с какими-то такими взглядами. Да? Вот, например, вот такой вопиющий случай произошел у нас. Не буду говорить там как конкретно лица, прочее. Но объявляется конкурс. Выигрывает наша реставрационная компания этот конкурс. Выполняет всю работу. Сдает эту работу, принимает. И вдруг возбуждается уголовное дело. Да? Главная проблема, и говорят о том, что они превысили как бы объем выполненных работ, если подходить по общестроительным нормам, он должен быть как бы ниже, чем расценки. И там нашли как бы составляющую, что сумму, да, вот. Поэтому вот мы обратились и в Генеральную прокуратуру, в Министерство культуры. Там, ну, в общем-то, реакция есть. Но я на съезде, когда это тоже проблему озвучил, то, скажем, Департамент государственной охраны объектов культурного наследия, Рыбала, и там присутствовал Хинштейн, депутат Госдумы, они очень этой темой заинтересовались. Сейчас мы работаем с ними, чтобы предоставить все документы. Чтобы, ну вот, работа идет к тому, чтобы поддержать нашу реставрационную отрасль, и чтобы все было правильно, чтобы люди понимали правильную работу. Ну, действительно, очень много нюансов. А вот в последнее время, вот если что касается Якутска, много говорят о старом городе 2. Да. Будет ли это музеем такого зодчества? Да, да, конечно, вот в этом направлении мы очень плотно работали, да, вот, и начиная с 2016 года именно наше общество ВАЙПИК, мы вот разработали концепцию. На основе этой прошел уже всероссийский конкурс архитекторов. Да? И сегодня буквально, ну вот, идет работа, уже сформирована команда, уже вся республиканское министерство работает над этим проектом, да, утверждена дорожная карта, работа двигается. Это, конечно, подвигло что? Это вот обращение или там нашего главы республики Айсена Николаева к Государственному собранию Илтумен. Это перед Новым годом было. Там он конкретно сказал: Залогом, старым городом номер 2 надо заниматься. И вот сегодня мы видим реальные результаты. Да, и вот в этом году уже буквально этим летом начнутся работы, несколько объектов уже как бы будут на реставрации. Да? Горожане, они могут совсем скоро уже увидеть эти работы. Конечно. Да, и, конечно, я бы сказал, не только увидеть, но и включиться в этот процесс, как волонтеры. Действительно. Ну что, спасибо большое вам, что посетили наш эфир. Мы верим в то, что все-таки нам, благодаря вот таким волонтерам, да, и активным людям, как вы, мы все-таки сохраним историю нашего города, да, и нашей республики в целом. Да, это ответственность перед нашими потомками. Да. Спасибо большое. Летом самое универсальное средство передвижения – это велосипед. На нем не приходится стоять в пробках, не надо искать свободное место на парковке, да, и права на управление не нужны. Покупай и катайся.
Но чем больше в городе велосипедов, тем чаще совершаются и их угоны. Некоторые владельцы надеются на то, что авось пронесет, здесь оставлю, там оставлю, со мной этого не случится. Соответственно, оставляют транспорт без присмотра, и этим пользуются злоумышленники. Как избежать угона, что делать в случае кражи, как максимально облегчить полицейским работу по поиску украденных велосипедов, обо всем этом смотрите в нашем следующем сюжете. У сотрудников полиции есть такое понятие – сезонные преступления. И, как правило, с наступлением тепла под эту категорию попадают велосипедные кражи. Практически каждый день в полицию поступает хотя бы одно заявление об угоне велосипеда. Очень часто кражи происходят из-за халатного отношения самих велосипедистов к своему транспорту. Нередко, заходя в магазин или в дом, велосипеды просто оставляют у крыльца, и некоторым личностям трудно пройти мимо такого соблазна. Поэтому главный совет от велосипедистов со стажем – никогда не оставляйте велосипед без присмотра. Если это необходимо, неизбежно оставить велосипед, то имейте в виду хотя бы самый простой велосипедный замок, самый тоненький, самый дурацкий, он все равно визуально, морально отгонит от вас хотя бы просто шпану детей, которые могут что-то там утащить, навандалить. Тем не менее, есть, безусловно, качественные замки. Это, в первую очередь, хочется отметить цепи, очень толстые цепи, которые идут в защитном чехле, чтобы они не царапали раму велосипеда. С ними придется повозиться подольше. А также бывают такие вот П-образные скобы. Они сделаны из гнутого прута стального, как правило, и они практически не поддаются перекусу, распилу. Вот с ними придется повозиться дольше всего. Для того, чтобы максимально защитить свое имущество, велосипед можно поставить на учет в полиции. И тогда, в случае кражи, полицейским будет проще его найти по приметам, по фотографиям и, самое главное, по уникальному номеру рамы, который должен быть вписан в паспорт транспортного средства при покупке велосипеда. Полицейскими создана база данных, в которую вносятся сведения о велосипеде и владельце. Чтобы поставить на учет свой транспорт, достаточно обратиться к любому патрульному экипажу или подойти в территориальный отдел полиции города и заполнить анкету, где нужно будет указать особые приметы велосипеда, предоставить фото хозяина с транспортом, а также фото велосипеда, включая номер рамы. Затем предоставленные сведения вносятся в базу данных для облегчения розыска и опознания случаев совершения кражи. Также, если ваш велосипед вдруг украли, можно обратиться к профессиональным веллерам. В городе существует несколько групп в социальных сетях, посвященных велосипедам. Информация о краже поступает туда, и каждый второй угнанный велосипед в Якутске разыскивается при помощи участников велодвижения. Дело в том, что велосипедисты, они, конечно, немножечко лучше разбираются в марках, в особенностях велосипеда, чем простые граждане. И поэтому они могут обратить внимание на такие особенности, которые для простого человека могут быть незначительными. Скажем, тип переключателей, размер колес, какие-то особенности конструкции. И благодаря этому вероятность нахождения велосипеда именно участниками велодвижения, участниками велогрупп, она гораздо выше. Будьте внимательны к своим велосипедам, и тогда оставшееся лето вам не придется провести в статусе пешехода. Александр Хавренко, Григорий Хлопков, Якутск. Очень актуальная тема, потому что у меня тоже один раз угнали новый велосипед. Я на нем, наверное, даже неделю не прокатался. Потом я с горя решил взять с рук другой старый бэушный велосипед. И на следующий день ехал по площади Орджоникидзе и увидел свой угнанный новый велосипед. Отобрал у кого-то? Или он там и стоял? Человек купил его около магазина за 2000 рублей. А я вознаграждение 2000 рублей объявил. Парень был нормальный, я ему отдал 2000. Я представляю, какой стресс ты испытал, да? Да, но самое интересное, что замок висел, и я просто ключ поставил и раскрыл замок. Вот такая история. Вот так. А вообще ты стрессоустойчив? Было сложно потом ехать с двумя велосипедами домой. Стрессоустойчив ты, Руслан, вообще? Считаю, да. Бывает иногда сложновато, конечно. Если ты все-таки сильно переживаешь по мелочам, возможно, да, это же все сразу откладывается где? На сердце, да? И вот поэтому для вас специальная рубрика наша следующая «Мой доктор». И там Татьяна Кехтер расскажет, как же все-таки сберечь свое любимое сердце. Доброе утро! Сердце является единственной мышцей, которая работает непрерывно и перекачивает кровь, доставляя питательные вещества по всему организму и снабжает нас кислородом. Но как эффективно будет работать сердце, зависит и от того, как правильно мы едим.
Питание должно быть легким, пища должна усваиваться легко. Постоянное переедание – прямой путь к ожирению, поэтому контролируйте уровень порций. Ешьте малыми порциями 5-6 раз в день за 3 часа до сна. Больше овощей и фруктов, так как они наполнены микроэлементами, витаминами и клетчаткой. Отваривайте, запекайте, готовьте на пару. Ограничьте количество соли. Употребление поваренной соли до 3 грамм в сутки, так как соль повышает артериальное давление за счет накопления воды в организме. По этой же причине стоит отказаться и от фастфудов, закусок и полуфабрикатов. Исключите из рациона продукты, возбуждающие нервную систему, кофеин и кофеин содержащие напитки, энергетические напитки и колу, крепкий чай, наваристые бульоны и блюда, содержащие большое количество специй. Уберите продукты с использованием трансжиров. Это кондитерские продукты промышленного производства. Ограничьте употребление животных жиров, сало, консервы мясные, субпродукты, сосиски, колбасы. Свинина, жирная птица, все виды субпродуктов богаты вредным холестерином, который откладывается в сосудах в виде бляшек. Добавьте в меню нежирную телятину, курицу, индейку, кролика, жирные кислоты, омега-3. Они содержатся в растительных маслах и жирной рыбе, помогают предотвратить отложение холестериновых бляшек и нормализуют тромбообразование. Разнообразьте меню продуктами, богатыми кальцием. Это мак и молочные продукты. Разнообразьте рацион продуктами калия. Морская капуста, брокколи, сухофрукты, тыква, бобовые и магния, гречка, горох, тыква. Исключите алкоголь. Комбинация диеты, физической активности, отказ от вредных привычек – залог крепкого здоровья и долголетия. Действительно, будьте здоровы. Ну, а у нас пришло поздравление. Скорее всего, оно из города Тикси, по крайней мере, по фотографии можно судить. Привет, поздравляю сына, выпускника детского сада Федорова Саяна. Любим, целуем бабушка, дедушка, братик и мама. И вот такая вот фотография. Вот. Да. Передаем пламенный привет до Тикси. Спасибо большое, что вот так активно участвуете в нашем прямом эфире. Фотография здесь, поздравления прочитаны. Присоединяемся ко всем теплым словам. Ну а продолжает наш выпуск блок новостей с Владом Давыдовым. Доброе утро, коллеги, доброе утро, телезрители. Это новости к этому часу, в студии Влад Давыдов. Минздрав Израиля отменил требования об обязательном ношении масок в помещениях с 15 июня из-за низкого уровня заболеваемости COVID-19 в стране. Поправку к приказу об общественном здравоохранении подписал генеральный директор министерства профессор Хези Леви. Однако есть исключения. Маски должны носить те, кто направляется на карантин, а также сотрудники и пациенты гериатрических учреждений. Отмечается, что для медиков разработают специальные инструкции, при контакте с какими пациентами им необходимо носить это средство защиты. Детство безопасности. По таким названиям в республике накануне стартовала образовательная программа для будущих мам, которая будет обучать правилам перевозки детей в автомобиле. Проект реализуется на базе перинатальных центров, в которых будут проводить тренинги по теме установки и использования специальных детских автомобильных кресел, соблюдения детского режима на дороге, а также обучать правилам перехода проезжей части с коляской. В Якутске тренинги будут проходить на базе перинатального центра Якутска. По детскому травматизму она до 19-20 год имела тенденцию снижения. Сейчас, к сожалению, 2021 год мы видим, что на фоне пандемии у нас произошел рост. И у нас порядка 18 тысяч травмированных детей в автомобиле. Этот проект не касается детей. Есть ряд других проектов, такие как юные инспекторы дорожного движения, лаборатория безопасности, которые охватывают непосредственно эту целевую аудиторию. У нас больше направлен проект на новорожденных и непосредственно на их родителей, которые с первых дней выписки перевозят малыша в автомобиле. Впервые в столице республики вводят практику учета деревьев и кустарников. Для этого им дадут паспорта. Высадку многолетних, однолетних зеленых насаждений на улицах столицы и их последующую инвентаризацию будут проводить силами территориальных органов управления.
Данные меры нацелены на мониторинг приживаемости растений, контроль по их уходу и содержанию. Зеленые насаждения будут иметь паспорт, в котором укажут адрес и площадь территории, количество зеленых насаждений, виды и сорта культур. Приемная кампания Северо-Восточного федерального университета начнется скоро. В 2021 году ректор вуза Анатолий Николаев провел беседу по вопросам приемной комиссии. В этом году в перечень необходимых документов для поступления по программам бакалавриата и специалитета включено страховое свидетельство обязательного пенсионного страхования. Это нужно потому, что в этом году не будет пофамильных списков поступающих, а будет уникальный идентификационный номер по страховому свидетельству. Подать документы, как и в прошлом году, можно будет дистанционно, через онлайн-сервис или посредством операторов почтовой связи. Выпускники школ традиционно поступают по результатам ЕГЭ, а обладатели дипломов о среднем профобразовании ждут несколько другие испытания. Часть наших абитуриентов поступает через наши внутренние экзамены. Да? Для тех, кто будет сдавать внутренние наши экзамены, прием документов будет до 15 июля. И потом они до 29-го, там, согласно определенному расписанию, тоже надо смотреть на сайте, сдадут наши экзамены. Это вот выпускники СПО, выпускники прошлых лет, иностранные студенты, вот определенные категории есть. С 16 по 20 июня в Узбекистане состоится первый этап Кубка мира по масс-рестлингу. На Кубке мира примут участие масс-рестлеры из 9 стран мира – Афганистана, Венгрии, Ирана, Казахстана, Кыргызстана, Пакистана, России, Таджикистана, Украины и Узбекистана. Якутские спортсмены в составе 2 сборных команд России представят страну на мировом первенстве. Среди них можно выделить многократных чемпионов России, мира и Европы Павла Черноградского, Дмитрия Попова, Сергея Константинова, Егора Баишева, Екатерину Белолюбскую, Наталью Черноградскую и других. Якутские атлеты будут выступать под руководством главного тренера Николая Константинова. Таковы новости к этому часу. Хорошего, удачного дня. Да, спасибо большое нашему коллеге за вот такие самые свежие актуальные новости. Ну, а я знаю о таком событии, которое прошло на днях, буквально пару дней назад. А в детском саду «Остров сокровищ» прошел показ экологичной моды, Руслан. Вот как ты думаешь, из чего были сделаны те самые экологичные костюмы? Ну, если экологичные, то, скорее всего, сделаны из вторичного сырья. Все верно. В нем участвовала блистательная жар-птица с крыльями из остатков обоев и короной из пэт-бутылок. Удивительная медуза из полиэтилена, милый тигренок, прелестные кошечки, забавный медвежонок из пластиковых пакетов, харизматичный ворон с крыльями из аудиокассет. При изготовлении этих костюмов не пострадало ни одно дерево. Они не потребовали минимальных финансовых вложений и могут быть переданы по наследству, ведь полиэтиленовые пакеты и пластик разлагаются от 50 до 100 лет. После показа коллекции моделей из бросового материала ребята поняли, что бережное отношение к природе начинается с каждого человека, а любую вещь после использования не обязательно выкидывать в мусор, ведь ее всегда можно использовать вторично. Какая милота, да? Да. Прыгают, радуются. А ведь, Руслан, ты знаешь, я просто имела опыт создания вот таких костюмов. Мы тоже для дочери шили костюмы из пакетов. Это такой нелегкий труд. Ей-богу, то есть несколько суток не спала, все сшивала, все клеила. Но это было просто, знаешь, какое-то такое яркое событие в моей жизни, которое осталось навсегда в памяти. Ну, я думаю, и дочка тоже запомнила, как, я думаю, и все дети, которые участвовали в этом замечательном показе. Ну что, самое время переходим к следующему сюжету. Нелегок сельский труд в маленьком хозяйстве. Поселок Большой Хатыми находится в 100 километрах от города Нерингри. Коренная жительница держит в личном хозяйстве коров, лошадей, кур и индюков. Утро у семьи начинается с дружного хора питомцев. Еще в детстве Юта мечтала о лошадях, любила, тянулась к этим красивым животным со всей страстью. Ее мечте суждено было сбыться несколько лет назад, когда семья приобрела машину – железного коня. Следом появились и живые. Приобрели машинку, мы сразу поехали с лошадьми.
Я сразу нашла, сразу привезли, и все. И сразу душа успокоилась. Все, вот мы их любим, вот они просто у нас живут. А лошадка нам досталась с города Благовещенска. Вот. Там на продажу выставили, мы ее купили вот чисто для себя. Как я посмотрела на него первый раз, и все, и прям сразу влюбилась. Конечно, держать живность в поселке, где поблизости нет пастбищ, нелегко. Приходится покупать овес из Амурской области, а сено и солому чаще из Якутска. Но любовь к животным пока не считается со сложностями, и суровые якутские зимы нипочем рысакам с их заботливой хозяйкой. У нас есть конюшня, и мы их заводим туда только на ночь, потому что у них подшерсток вырастает достаточный для того, чтобы даже на 50 градусов вот они стоят, кушают, лишь бы всегда у них было сено. Подкатываем им рулон сена, они стоят и едят целыми днями. Подзамерзли, пробежались по поселку, опять кушают, стоят, а на ночь только, конечно. Супруг у Юты – дальнобойщик, поэтому ежедневные заботы о подворье ложатся на плечи женщины. Хорошо, что у него есть помощники в лице внуков. 11-летний Артем каждое лето приезжает к бабушке с дедушкой. Парнишка не понаслышке знает про труд деревни и ловко справляется со своими обязанностями. Королевская курочка, редкой породы. Несет почти стандартное яичко, только белое. Кушает мало, чем к обычной курице. Свое небольшое хозяйство дает ежедневно свежие яйца, молоко, сливки, творог. А если что-то остается, Егоровы доставляют продукцию в город на продажу. Тем более уже есть постоянные клиенты, любящие вкусные, здоровые, экологически чистые деревенские продукты. Для Юты все животные словно ее дети. Слушаются, танцуют вальс, а некоторые даже пытаются сказать слово «мама». 5 ее лошадей и пони частенько становятся участниками массовых уличных праздников в Нерингри, а с недавних пор с удовольствием катают желающих у себя в поселке. Ведь верховая езда – это отличная возможность снять стресс и накопившуюся усталость, забыть на время о проблемах и заботах, улучшить свою физическую форму и здоровье. Ну и, конечно, это ни с чем не сравнимые эмоции и общения с умными животными. Тамара Игнатьева, Захар Головин, Нерингри. Якутский дизайнер Феоктист Алексеев представил проекты футуристических зданий в национальном стиле. Он создал 3 сооружения, напоминающие коновязь, сэрге, и приурочил проект ко Дню Якутии. На днях он представил новый продукт – здание в виде хамуса. Очень так динамично, эффектно, да, прям завораживает взор. Надеемся, что все-таки это будет, да, скоро выполнено. Слушай, ну вдруг в недалеком будущем у нас построят большое здание в виде хамуса. Я думаю, будет очень красиво. Ну а тем временем итальянская компания, выпускающая спортивные гоночные автомобили Ferrari, запустила линию люксовой одежды и открыла ресторан. А показ первой коллекции мужской и женской одежды состоялся в эти выходные. На заводе компании о новом модном бренде в мире моды и о новом ресторанном бизнесе наши международные новости. Ароматные блюда от обладателя 3 звезд Мишлен и ревущие двигатели Феррари. И то, и другое представлены бок о бок в ресторане, который откроется в родном городе автопроизводителя Маранелло в провинции Модена на севере Италии во вторник. Группа возобновляет работу в траттории Иль Кавалина, где когда-то основатель Энцо Феррари обедал с друзьями, сотрудниками и звездами Формулы-1. Здание находится прямо перед штаб-квартирой Феррари. Известный тем, что дорожит традициями, предлагая их на тарелке в современном стиле, шеф-повар Массимо Батура основой меню сделал блюда из местных продуктов. Я думаю, если бы Энцо Феррари пришел, сел здесь, он бы с удовольствием съел тортеллини в качестве исторического компромисса не с куриным бульоном, не со сливками, а с соусом пармиджано-реджано. Итак, это сливочный соус, приготовленный с водой и 36-месячным пармезаном, которым мы польем тортеллини после того, как они будут приготовлены в курином бульоне.
Спроектированный ирано-французским архитектором Индия Махдави дизайн включает в себя старые фотографии, памятные для любителей гонок вещи, настоящие детали болида Феррари и, конечно, символ бренда – скачущую лошадь. Ресторан, закрытый в 2019 году предыдущими владельцами, теперь является одним из краеугольных камней новой стратегии развития бренда Ferrari, направленной на то, чтобы предложить своим клиентам больше, чем просто суперкары. И на высокой кухне их амбиции не заканчиваются. В воскресенье компания представила коллекцию женской и мужской одежды, разработанную креативным директором и бывшим дизайнером Армани Рокко Ианноне. Авторы идеи планируют продавать одежду как онлайн, так и через свои магазины. Таким образом, бренд собирается стать новым игроком на рынке товаров класса люкс, объем которого в мировом масштабе оценивается в 2021 году в 280 миллиардов евро. В компании рассчитывают, что в десятилетней перспективе эта стратегия приведет к увеличению доходов на 10%. В Якутске на днях пройдет второй этап открытого кубка по трейл-раннингу «Таежные дебри». Это бег по пересеченной местности, где участники не только борются за звание лучшего, но и могут насладиться прекрасными видами и побыть в гармонии с природой. Мероприятие не имеет ограничений по полу, возрасту и уровню спортивной подготовки. Стать частью этого события может каждый любитель активного отдыха, а также записать и пригласить с собой побегать всю семью и даже любимого питомца. Ну и для того, чтобы поподробнее узнать об этом спортивном событии, мы пригласили человека, который, в принципе, знает о нем все, потому что он был тем самым организатором первых соревнований. Это Виктор Салтыков. Виктор, доброе утро. Доброе утро. Ну, давайте немножечко окунемся в историю, когда были первые таежные дебри и почему пришла такая идея. Ну, первый старт состоялся в 2018 году. Дистанция была 21 километр. Она проходила в районе газовой станции на конечке 18-го автобуса. Мы помним, сколько тогда примерно участников было? 40 человек, кажется. 40 человек, да? Вообще, сами соревнования, направление у них называется трейл-раннинг. Можете поподробнее рассказать об этом направлении бега? Да, это бег по пересеченной местности, по природному рельефу, оврагам, различным тропам, проселочным дорогам. То есть вот это самое главное отличие от бега по шоссе. Требуется ли для трейл-раннинга какая-то определенная отдельная тренировка или обучение? Ну, в принципе, все, что нужно, это желание и маломальские тренировки хотя бы по пересеченной местности в лесу. Ну и тогда вопрос, есть ли какие-то ограничения? То есть пришла, захотела, и вы не допускаете. Такое возможно или нет? Но ограничения есть, связанные со здоровьем, конечно же, да. И для того, чтобы принять участие в нашем забеге, необходимо наличие медицинского допуска, справки, да. Это стандартное требование всех организаторов. А так, любой желающий от 0 лет и до преклонного возраста может принять участие в нашем забеге. Ну а пандемия не внесла ли коррективы? Да? Вот мы сейчас смотрим очень много людей на видео, прям с семьями, и дети, и собаки, да, все вместе. А в этом году какие-то ограничения в связи с пандемией будут внесены, коррективы? Ну, конечно, да, пандемия вносит свои ограничения. Нам приходится принимать различные меры предосторожности для проведения этих мероприятий, то есть ношение обязательно масок. Это соблюдение социальной дистанции и, соответственно, мы разносим старты по времени среди разных дисциплин. 11 июля состоится второй этап, правильно? Он называется «Стихия огня». А вообще можете рассказать про названия разных этапов и что они означают? Да, в отличие от предыдущих лет, в этом году мы сменили название всех этапов и приурочили их к стихии. Это 5 стихий. Стихия дерева – это первый этап, стихия огонь – второй этап, стихия вода – третий этап, стихия воздух – четвертый, стихия металл – это пятый этап будет. А стихия огня будет как-то отличаться от других? То есть, или там, в принципе, все… Есть какие-то различия между этапами? Ну, различия есть, конечно же, да. Стихия огня в наших условиях, наверное, самая жаркая. Самый жаркий этап, и поэтому он будет нелегкий. Также на этом этапе присутствует самая длинная дистанция – 55 километров.
Вот так вот. Хотелось бы даже, наверное, обратить внимание, у нас здесь на столе есть также медали. Я так понимаю, что вот эта зелененькая, это стихия дерева. Давайте я подниму, покажу, да? А вот это медаль, которую получит участники второго этапа. Стихия огня. Очень да, красиво. но для тех, кто следит, да, вот за подобными мероприятиями, у вас всегда вы отличались какими-то креативными, да, вот моментами по изготовлению там различных кубков, медалей, да, у вас очень такая современный подход к этому, да, это все вот разрабатывается заранее, да, каждый год меняется. Каждый год, да, каждый год мы начинаем подготовку заранее, мы продумываем концепцию. В этом году мы добавили инсталляцию на наши этапы. Инсталляция заключается в том, что там на видеоролике, наверное, видели, да, есть такой щит с нанесенными различными эмоциями. И каждый участник может выбрать какую-то эмоцию, положительную либо отрицательную, в зависимости от его прохождения дистанции, и соединить определенными нитками с определенным цветом. И в конце получится такая интересная разноцветная инсталляция из разных ниток. Кто ваши участники? В основном и в среднем. Все равно спортсмены, да? Да нет, обычные жители нашего города, те, кто увлекается бегом, те, кто занимается пешескандинавской ходьбой, дети, опять же. Очень много в этом году приняло участие в дисциплине каникросс, то есть это бег с собаками. То есть можно даже с питомцами? Да, с питомцами можно. Бегай. А вот такой вопрос, а можно ли вступить именно не на первом этапе, а начать, допустим, со второго или поучаствовать только в одном? Не обязательно же проходить все 4? Не обязательно, можно зайти на кубок на любом этапе. К тому же сейчас на данный момент открыта еще онлайн дистанция первого этапа, поэтому каждый участник, те, кто не пробежал первый этап, могут пробежать его до 4 июля и получить первую медаль. То есть медали получают все, кто пробежал весь... Да, все, кто финишировал, получают медали. А вообще вот этот сам по себе соревнование, концепция, она оригинальная или она как бы распространена по миру или по России? Вообще она распространена на самом деле, да. То есть в том либо ином формате, где-то там несколько этапов, где-то 2, где-то 3, где-то 6. Ну, вот у нас 5 этапов, 5 историй, 5 побед. Это наш слоган. Мы его придерживаемся и развиваем. Ну и, может быть, от вас, как от организатора, может быть, советы нашим зрителям для трейл-раннинга, какая должна быть экипировка? Ну, желательно, конечно же, обратить внимание на обувь. То есть кроссовки должны быть соответствующие, с шипами для бега по пересеченной местности. Ну, наверное, это самое основное. Наличие, опять же, питания на трассе, это тоже необходимо. Это различные гели, это вода. Ну и кепка. Кепка от солнца. Кепка от солнца, да, это важно. А еду берут с собой, да? То есть какие-то напоясные сумки? Да, на длинной дистанции участники берут с собой питание, либо в рюкзаке, либо в напоясной сумке, как вы сказали. Плюс у нас на трассе есть пункты питания. Виктор, ну а мы все-таки хотели бы немножко о вашем личном, да, поговорить. Многие любители бега знают вас, да, ведь вы пробежали очень длинные дистанции, Ironman, да, тот самый, да, был. Вот за последние несколько лет какие достижения были у вас, да, несмотря на пандемию? Может быть, где-то еще какой-нибудь марафон пробежали? Да вот, если честно сказать, то с прошлого года в связи с ограничениями все старты закрылись. На данный момент идет подготовка к Half Ironman, это Санкт-Петербург, но опять же неизвестно, состоится старт или не состоится, перенесут его или не перенесут. Ну, 1 августа ждем и готовимся. Ну, то есть вы все равно постоянно спортивной подготовки и готовы пробежать не один марафон? Да, конечно. То есть бег – это уже ваша жизнь, да? Не такое какое-то увлечение? Периодически, скажем так. Какие-то бывают периоды отдыха, но тем не менее после отдыха всегда идет подготовка. Виктор, мы хотим вас поблагодарить за то, что вы делаете, за то, что организуете такие замечательные соревнования. Зрителей призываем присоединяться к любому из этапов, как вы слышали. Я думаю, будет это очень хорошо и полезно для вашего здоровья. Ну а мы увидимся уже завтра в это же время на телеканале Якутия-24 НВК Саха. Ну а завершим эфир прекрасной картиной «Цветущие яблони в Якутске».